Как защититься от простудных вирусных инфекций, лор-сферу и так далее. За счет чего у нас может быть проблемы как раз с лор-сферой, заложенность нос и так далее. Это прежде всего нарушение в подвижности в костях, нарушение работы слизистых и нарушение кровоснабжения. То есть кровь, слизистая сухая, скапливаются бактерии, кровь не поступает туда в должном образом, соответственно, и это благотворная среда для наших бактерий. В сухом остатке что нужно сделать? Потому что уже сами упражнения уже в курсе. Что нужно делать? Всю верхнюю челюсть, вот она желтым выделена, освободить от соседей. То есть соседи, скуловая кость, назион, соответственно, клиновидная кость, нижняя челюсть, вот она, решетчатая кость. Каким образом? Нужно делать мягкие, ослабляющие, расслабляющие массажные техники. Бог с ней, потом соберу. То есть в местах прикрепления и соединения лицевого черепа. Что это значит? Массажная техника на расслабление. Сделали, на расслабление сделали. Упражнение, укрепляющее десна и челюсть верхнюю. Сделали. Расширяем. То есть мы все время работаем на расширение, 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 расширение. Что в итоге? Кость начинает шевелиться. Вокруг пазух начинается улучшаться кровоснабжение. Дальше. Техники для разгона жидкости. Помните, я говорил, что жидкость мы не толкаем, а мы всасываем. Секрет в данном случае здоровой лор-сферы – подвижность костей черепа. Свобода мышц, которые прикрепляются к костям черепа. И питание слизистой. Если слизистая сухая, соответственно, скопище бактерий. Если лицо кривое, зажатое, считай, здесь будут проблемы. То же самое про храп. Мы храпим от того, причин храпа множество. Страшно в храпе не то, что мы мешаем окружающим, а то, что у нас нарушается мозговое кровообращение. Нам может быть апноэ, остановка дыхания во сне. И как раз задача наша освобождать то, что блокирует, сжимает в трахее, в верхних дыхательных путях, в носопазухах и так далее. То есть надо физически освобождать эти зоны. В таком случае мы хорошо дышим. Слизистые надо смачивать. Соответственно, в курсе я уже расскажу более цельный протокол, как это делать. Скажите, пожалуйста, понятен ли вам блок, что лор-сферу нужно поэтапно освободить? Напишите, пожалуйста, понятно или нет наш слайд. Сейчас я вам дам бонусную технику для защиты от простуды и насморка. Она очень веселая, вот, я ее использую. Она хорошо работает вместе с техниками после освобождения, соответственно, нашей лор-сферы, которую вы найдете в курсе. Эта техника использует биологически активные точки. Соберите, пожалуйста, большие пальцы таким образом. Прижимаем мы к основанию крылья носа и начинаем стимулировать. Здесь идет массаж меридианов, который позволяет избавиться в том числе от простудных заболеваний лор-сферы. Воздействовать надо полминуты, медленно, плавно. Здесь у нас меридиан легких, здесь у нас меридиан толстого кишечника. Они парные, как раз воздействие на эти меридианы позволяет очищать легкие и верхние дыхательные пути. Вот такая вот простая, но замечательная техника, ее можно делать даже деткам. Она работает, я еще раз говорю, она просто так работает слабо. Ее хорошо делать в совокупности с другими методами. Самая главная ваша задача, чтобы дать свободу костям и как раз оздоровить слизистые. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик и приходите на бесплатный двухдневный онлайн-курс «Детокс. Комплексное очищение организма и снижение веса». Ссылка в описании, переходите по ссылке. После регистрации получите ценный подарок. До встречи!